Всем привет, ребята, меня зовут Настя, и сегодня мы решили с друзьями полезть в заброшку. Я, вставлю видео. Мы вчера с Николасом были на заброшке и слышали какие-то странные звуки. Так что, ребята, поехали! И там такие... Не останавливай. Ты пошел какой-то хороборный. Ребята, я не знаю, или вам было слышно, но мне очень было слышно, как кто-то подвинул. Знаете, козел лазит. Ребята, это реально никакая не постанова. Мы с Николасом сидим и слушаем. Там кто-то что-то бьет в этой... Стоп, это в этом снаружи? заброшенном садике. Это новое. Я без фонарика боюсь куда-то идти. А мне пошла. Дима, помнишь, что сделал? Дима. Вот этот, ребята, козел подвинули, вот этот, вчера. Мы сидели на крыше, Нет, Настя, двигали что-то там. вот тут двигали. Давай. Не стукай! Давай. Стекло выбито. Идем ты. А ну давай. Я туда не хочу. Идем ты. Да я знаю, это я Булат. Джем, тут мельник. Мельник там. Ну так А там кидали. это ты. Я тут стоял. Мы сейчас будем лезть на вот эту вот крышу заброшенную. Давайте на крышу. Значит, погнали на Ребят, крышу. мы сейчас залезем на крышу этого заброшенного недостроенного садика. Мы хотим залезть одним таким путем. А хотя не, я тут не залезу. Тут люди будут орать. Папа тут лежит. Ага. Согласна. Что? Я, живу в этом доме, и я, видел, что ночью там какие-то 2 часа ночи, я просто не сплю в такое время. И там, какие-то люди пришли, у них там огонек был, и они что-то спевали, Пели? читали, пели что-то, я не знаю. Сатанисты? Ну, наверное, я не знаю. Сатана, Не, серьезно, ребят, я не шучу, там они что-то пели, и там огонь был. Я не знаю. Погнали. Мы только что... это что такое? Идемте, ребята. Папа прослушал. Мы пошли. Ребята, мы в этой комнате уже были. Да, вот. Мы лезем наверх. Покажем, что там. Артем постоянно не лазит, да, Артем? Артем сцеплю. Ебало. Вот козел. Ребята, из чего сделана эта крыша? Из пакета. Посмотри, вот пакет. Кстати, да. И если, ребят, если мы вот эту штуку вот отрежем, вот эта штука просто вниз упадет, и так и все. И прохода там не будет. Идем туда. Хз.
Я хочу... Бля, Настя, тупо, если бы у тебя не было штуки, кирпичи поняла, обвалили. Артем там сидит, как всегда. Артем, блядь. Кто знает, там... Вот тут... Короче, давайте так, если мы под этим роликом соберем 150 лайков, я ради вас буду висеть вот здесь. Сейчас я... Я буду, если соберется 150 лайков, я буду здесь висеть. С той стороны, с той. Ребята, маленький дождь пошел. С той стороны, пожалуйста. С той стороны. Отверстие. Вот, ребят, я вот здесь буду висеть. Нет, это правильно. А ну ты, Демиш. За мене який-то дух сейчас столкнул. Аккуратно надо. Небольшой дождь. Он сейчас пойдет. Надеюсь. Мы, короче, сейчас уже будем слазить, ребят. Ну это реально. Надо сюда ночью йти. Ночью люди виходять на балкон курить, чувак. Опа, пацаны, аниме. Що? Да, если там сигара, дай мне. Сейчас мы на гаражик залезем. Пацаны, а кто забыл свечку? Це бульбурати? Помните, как мы по девочкам стреляли, короче? Я фляжку, ну что, да? Давайте сделаем. Давайте сделаем. Вы слышали, высоты боитесь? Я возьму. Давайте сделаем, будем стрелять с балкона. Ви слазите? Я хочу сейчас прыгнуть на ту. Давай, давай, давай. Только не могу еще это. Там я буду. Мы тут руферим. А вы что делаете? Стой, Николас, отойди вас. Настя тут. Рубин. Тихо, отойди. О, отойди, отойди. Руферин неудачники. Давай. Да давай. Міша, не скидуй! Їй поставили. А ну давай. Артем, ты будешь ставить? Да ладно, я поставлю. Смотри, вон шатай. Звідки ви були? Звідси, да? Да. Що таке? А що ви там робите? А що случилось? Что-то ребята убежали. Там дед пришел, блядь. И что? Сказал, ёб твою мать. Ребята, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Если вы еще не подписаны на мой канал, подписывайтесь. Ребята, мы с друзьями только исследовали половину заброшки. Ну, это типа недостроенный садик. Не знаю, что это было на самом деле, но ходят слухи, что это типа недостроенный садик. Поэтому, ребят, вторую часть я выложу видео не скоро, но я сниму ее и выложу не скоро. Всем пока, ребят, с вами была Настя, Никола, Миша, Артем, Прохор с нами пришел, к нам и Дима. Всем пока, ребят.